Ребят, всем привет! Начинается новый день, и я снова за рулем Volkswagen Caddy. Мне очень нравится Volkswagen Caddy, поэтому, когда мне отец просит сейчас что-то с ним сделать, я с удовольствием ему помогаю. Во-первых, для меня это видео, для меня это интересно, ну и покататься на кадике. В чем вопрос? Вопрос в том, что когда мы его пригнали, здесь пробег 140 тысяч, на прошлой неделе я поменял в нем задние амортики. Почему? Потому что, значит, 140 тысяч в багажнике возился вес, и как бы аморты были немножечко слабенькие, то есть автомобиль качало, плюс были какие-то стуки. Мы думали, что это аморты. Там сзади, в принципе, ходовка простая, там рессоры, аморты, балка, тяжка стабилизатора и два сайлентблока в рессорах стоит, поэтому там, в принципе, ломаться нечему, делалась и ни одна диагностика, вроде как сказали, там все путем. Но какой-то стук присутствует, то есть после замены машина теперь не качается, но какие-то идут удары, причем удар идет металл по металлу, серьезные, то есть если это на скорости, то есть когда там первая, вторая передача, вроде бы этого нету, но даже если это лежачий полицейский или когда выезжаем на трассу и там есть горбы, что-то конкретно стучит. И поскольку то, где папа обслуживается, не смогли найти, что это, сейчас хочу попробовать поехать к официалам. У нас Volkswagen нету, поэтому еду на Шкоду, они обслуживают всю группу ВАК у нас в городе, поэтому попытаем счастье там, может быть они смогут диагностировать и установить, в чем причина. Поехали, будем смотреть и разбираться в этом деле. В общем, друзья, второй день занимаюсь этой проблемой, сейчас в кадике. Поехал вчера я на официального дилера, так как вчера это все вам и говорил, записывал, дальше просто не было что записывать. Проехались мы, сказали, что скорее всего поставили бракованные амортики. Сейчас я приехал туда, где их ставили, их сняли вообще без амортизаторов и такой на первой-второй передаче, сейчас вот буквально проехались. Звук реально тот же самый, оно сильно тарахтит. Сейчас, если будем ехать, я постараюсь как-то записать на видео, но телефон его не передает на самом деле. Так, ребята, все-таки была найдена причина, что стучит. Значит, стучит у нас здесь идет рессора, поскольку это пассажир, она идет двойная. И здесь идет такие два отбойничка. Вот он стоит, и с этой стороны он стоит. И вот чисто таким методом здесь накрутили две вот такие, пластиковых хомута, чтобы держало. Потому что вот это вот рессора, здесь есть зазор между ними был. То есть сейчас, видите, нету. А там где-то было, я не знаю, где-то вот такой вот зазорчик. И когда попадало в яму, оно, било, стучало и создавало такой звук, как будто тут балка разбита или нет вот этого вот амортика. Как это узнали? Значит, сняли амортик вчера, проехали, все равно оно стучало, и потом чисто вот таким вот методом исключения скрутили. Как решить этот вопрос? Точно нам не сказали, вариантов особо никаких нету. Новая такая рессора стоит в комплекте на пассажира 300 евро, то есть надо либо покупать ее, менять, а не с двух сторон, либо переходить можно с разборки взять себе рессору, типа как на грузовика одну. Вот, это, понятное дело, сказали, что кулибинский кустарный метод, само собой, что если в какую-то яму попасть, оно разорвется, но вот машина 2 дня уже ездит на двух хомутах, и 300 евро не хочется выкидывать, есть надежда, что она будет держать. Поэтому было куплено вот такой пакован за 140 гривен самых толстых хомутов. И я сейчас их намотаю тут штук, я не знаю, 10, чтобы оно держало вот здесь. И затестим, поездим какое-то время, посмотрим. Может быть, получится таким образом решить этот вопрос. Так, ребят, смотрите, 10 штук с этой стороны сделал, 10 штук с этой стороны сделал. Вот, сейчас проедемся, затестим, не добавилось сильно жесткости. Видите, они не вплотную, они вот так вот гуляют, ходят. То есть я не то, что их зажал, я просто не даю, чтобы рессора при попадании на горб отходила сильно далеко и билась. Они сейчас, вот мы попрыгали, они ходят монолитом. Вот, это, конечно, я понимаю, что так себе решение, но оно довольно-таки бюджетное, и она помогает. Не знаю, насколько его хватит. Если у кого-то есть машина с рессорами, или вы с подобным сталкивались, или у вас Volkswagen Caddy, напишите, пожалуйста, как еще можно решить этот вопрос. Значит, мы видели в интернете еще пролаживают между рессорами буксировочный трос. Вот здесь пролаживают, чтобы оно не билось.
Но пока вот, поскольку нам поставили 2 хомута и он помог, решили вот так вот пойти этим путем. Поэтому, пожалуйста, в комментариях напишите, кто что думает. А вот так вообще снизу выглядит Кади. Вот видите, сзади тут идет рессора, амортик, стабилизатор и балка. Все. Ну вот, правда, в рессорах еще есть по 2 сайлентблока. Вот так вот снизу выглядит оно все, тут зашито. Вот, кстати, если сравнивать с окташечкой, да, то здесь вот по бокам пластиковой защиты нету. Пластиковая защита только спереди. Вот так вот. Ну, может быть, кому-то тоже будет полезным, если у вас такой вопрос. Ну и жду от вас комментариев, что вы думаете, какие еще есть варианты, как решить этот вопрос. Может быть, более по профессиональному или по техническому. Всем спасибо, счастья, здоровья и удачи. Пока-пока.